Здесь стоял металлический дом, железный дом. Была большая железная пристройка, хозпостройки. Был бак для воды, был виноградник и было очень много труб. Вот все, что осталось. После набега воров остались одни развалины, и так на многих участках в Садовом товариществе славяне. Кооператив находится за селом Дмитровка, почти 30 километров от Бридянска, поэтому дачники посещают его нечасто. Территория товарищества более 47 гектаров, и один сторож не в состоянии за короткое время обойти все участки. Дачники жалуются, что в славянах остались одни пенсионеры, и преступники этим пользуются. Только за последнюю неделю воры здесь побывали 9 раз. Недавно их застали на горячем. Мы их не могли отсюда отправить. Угу. Не могли. Машина вот стояла рядом. Угу. Вот Потом, когда они они сказали, что если вы позвоните в милицию, угу. вас здесь не будет. Угу. А, вот всего этого здесь не будет. Мы позвонили. Вот результат. Угу. Правоохранители отмечают что в последнее время активизировались дачные воры. Только за два дня, 23 и 24 декабря, в Бердянском отделении полиции зарегистрировали четыре кражи из садовых товариществ. Один случай произошел в районе села Дмитровка. С начала года в Бердянске и Бердянском районе зафиксировали 137 краж из дачных участков. Как заверил нас пресс-офицер Бердянского отделения полиции Игорь Горецкий, по всем фактам принимаются меры. Также правоохранителями ведется работа по выявлению и закрытию нелегальных пунктов приема металла. Бороться можно и нужно силами громады. Так отмечают правоохранители, воры обходят стороной те товарищества, где на дачных участках постоянно проживают хозяева или организовано круглосуточное дежурство.